Всем привет, а там всем здравствуйте. Вшу видео да менте да икко горнуш макияждан соң фиксация спрей ходуретшик. Башқача бунга фиксатор диялар. В этом видео я хочу предложить вам два вида фиксатора после макияжа.

Şunun yerine ýetirýän 4 efekti bar. Birinji, baza pod makiaj. Makiajdan öň çalşamaly bolýar. Ikinjisi, goujaydyp owlajynadet. Eger kimin gojyzy gury bolsa, siziň kömekçiňiz ina şul 3 Effect glow diýär. Glow demek öwüsmek. Gow diýip reňkiňizi öwüsdirip görkezýär. 4-nji effekt blur. Ýagny eger marşinklawaňyňda kiçiraq ýygyrtyp baş bolsa, pora bolsa, maskirovka edip gizläp berýär. Gaýtın goýu täsirleri bar. 1-nji dayot matiruyushe effekt. 50 ml, цена 100 manat. 2 с zbloskamy, obýom 110 ml, цена 150 manat. Тут четыре эффекта, можно использовать как базу под макияж, то есть до макияжа, хороший увлажняющий эффект, придает вашей коже блеск, эффект glow, а также эффект blur, скрывает ваши морщинки и ваши поры. Неадап улулан моли. Макияж Чаланг Сонг, играм от сантиметр юзвен дашрак деген Как нужно использовать? Держите на расстоянии 20-30 см, закрываете ваши глазки, потом наносите на лицо. При случае попадания в глаза смывайте холодной водой. Болли башакинзаду йог, юзманат, юзеллиманат, матовый верли.